Всем привет, подписчики! Сегодня мы снимаем продолжение первой части, как мы разукрашиваем животных. Берем розовый. Рисуем тело. Я уже своего такого зайка, который называется Милашка, закрасила розовым цветом. Давай помоем его. Опускаем. Картинка случилась. Я разукрашиваю единорога, а голова у меня будет оранжевой. А мне немного на солнышко, потому что пригорело. Мой единорожка. Вторую ногу разукрашиваем. Вот у моего зайчика мой, он скоро будет мой беленький такой, милашка. Он уже чуть-чуть становится белым, как прежний был. Сейчас его дальше достилывать. Я уже почти докрасила единорога, все животик докрашу, и буду приступать к голову, рог и хвост и волосам. Беру оранжевый цвет и рисую лицо единорогом. Хвост и волоса у меня будут другие, а рог может и оранжевый. Да, будет оранжевенький. Рог я дорисовала. Теперь рисуем дальше лицо. Лицо я тоже дорисовали. Теперь рисуем хвост единорога и волоса единорога. Хвост будет сиреневеньким. Заяц мой посвоится и будет нормально. Я его высушу. И потом буду другого кого-то делать. Вот такую вот оранжевую собачку, у которого оранжевые глаза. А сейчас зайчика, у которого розовые глаза с сердечками. Я уже почти дорисовала хвостик единорога. Вот, уже дорисовала хвостик. Полоса его будет розовые. А после того, как я нарисую моего единорога, он у меня останется таким. А на следующий день мы снимем ролик, тоже вечером, как вот только разукрашивают вот такого дракона. Единорога я разукрасила. Я не буду смывать. Он должен долго походить, только потом перекрашу его. А на следующий день я разукрашу единорога. Дракона. Единорог у меня готов, вот такой он красивенький. Смывать его не буду. Все, единорог готов. Но скоро отмоется, он чуть-чуть остался розовым, потому что краска, фломастер мои розовые. И быстро смывается, поэтому я скоро его досмою. И... Полотенце, может, вытерешь его? Он розовый. Не смылся еще до конца, да? Нет. Поэтому я его помываю, короче. Подписчики, до свидания. У меня уже все. Всем пока. Следующее видео будет вечером.